В этом видео хочу показать, как заменить цепь ГРМ, не разбирая полностью скутер. Для этого нам понадобится вот такой специальный съемник. Можно купить. Можно, в принципе, сделать самому. Удлинительные гайки на 12 привариваются по концам десятки, гаечки, болты просверливаются, дырка в центре болта 3,5 мм и выпрессовывается. Вот я уже выпрессовал одну. Сейчас покажу. Главная вся фишка, когда выпрессовывать цепку, надо ее выпрессовывать не до конца, чтобы пин, пальчик наш остался последний, потому что потом будет очень сложно его попасть. Вот так вот нам надо сделать. Сейчас фокусируем. Вот так. Не до конца. Теперь на нашей новой цепке надо так само сделать. И потом с помощью проволочки затянуть туда, завести новую цепь. Так как у меня скутер Беннинг, у меня там удлиненная цепь, то мне пришлось покупать две. Взял вот такой фирмы, 220 гривен, вроде японская. И мототечевскую взял, подешевле, но она такая самая. Сейчас буду вот эту распрессовывать, японскую, с помощью этого съемника. Подводим подводной болт. Выпрессовывается оно не сложно. Выводим пин. Так, любую берем, подводим упорный. Вот так вот подвели с помощью ключа. Пошло. Главное, чтобы не выскочило полностью. Еще надо. Хотя подожди, ну все. Да, вот так вот должно у вас получиться. Самое главное вот эти все штучки, чтобы вот этот пинчик, палец, не выскочив. Если він выскочив, його потом буде, ну, очень сложно направить. Теперь что мы делаем? Теперь все просто. Нам надо любой кусочек проволоки. Сейчас возьму кусочек проволоки. Так. Щоб не перепутались. Самое главное. Так, вставляем. Ай-яй-яй. Скочила. Все. Ну и так вот проволокой скручиваем. Ну все, теперь крутим маховик.